Друзья, у нас новинка в нашем ассортименте. Сливные насосы для стиральных машин Indesit, Ariston, Whirlpool. Самая наша любимая трехболтовка, клеммы сзади, медная обмотка, мощность 40 Вт. Значит, компания Whirlpool теперь поставляет на свою технику вот такие насосы. Значит, оригинальная упаковочка. Давайте мы ее разорвем и посмотрим, что внутри. Насосик на 3 винтах, медная обмотка, клеммы раздельно. Значит, фирма Lely, мощность 40 Вт. Китайское производство, но это хороший Китай. Lely у нас устанавливается Indesit, Ariston, Electrolux посудомоечные машины, тоже помпы идут Lely. Так что, в принципе, бренд не новый. По ценнику достаточно приятные, дешевле, чем осколовские насосы. Поэтому можно брать смело.